Константин Дмитриевич Ушинский, русский педагог, писатель-основоположник научной педагогики в России. Для освобожденного народа нужны были школы, для школ – учителя и книги. Ушинский горячо ратовал за устройство учительских семинарий и отдал много времени составлению книг для чтения и первоначального обучения. Константин Дмитриевич Ушинский составил учебники «Родное слово» и «Детский мир», по которым детям стало учиться легко и интересно. В свои книги автор поместил много загадок, пословиц, скороговорок, сказок, рассказов. Некоторые из них писатель слышал в детстве и пересказал, а другие придумал сам. В сборнике сказок книги «Мои друзья» вы найдете много интересных произведений, которые учат жизненной мудрости, добру, правде, дружбе, показывая при этом, насколько плохи жадность, предательство, зло. Предлагаем ребятам познакомиться с притчей «Ветер и солнце». Однажды солнце и сердитый северный ветер затеяли спор о том, кто из них сильнее. Долго спорили они и, наконец, решились помериться силами над путешественником, который в это самое время ехал верхом по большой дороге. «Посмотри», — сказал ветер, — «как я налечу на него, мигом сорву с него плащ». Сказал и начал дуть, что было мочи. Но чем более старался ветер, тем крепче закутывался путешественник в свой плащ. Он ворчал на непогоду, но ехал все дальше и дальше. А что было дальше, вы узнаете, дочитав притчу до конца.